Он там сверкает неплохо. По-тихому умирает уже гроза. Разделяется. О, нормально. Сверкает. Тут была молния и там была молния. Вот сейчас начнется гроза. Вот это сюда идет. Гром. Опа, было. Опа-на. О, надо снимать. Ладно, я сейчас пойду есть. Хай снимает. Внутриоблачные. Сверкать, походу, еще классно. Если так сказать. О, сверкает.